Привет, с вами Анастасия Кривицкая, и сегодня мы пойдем с вами искать идеальные, правильные солнцезащитные очки. Солнцезащитные очки – это не только красивый аксессуар, который, кстати, может подчеркнуть вашу красоту или ее испортить, но прежде всего это ваша защита от солнца. И сейчас мы пойдем в Lucky Лук, правильно подбирать очки и узнавать все нюансы, как их правильно носить и как считать говорят, очки в Lucky Look приносят удачу. Поэтому сейчас пойдем и проверим. В Lucky Look работают профессиональные девочки-стилисты, которые очень классно подбирают очки. Я уже не впервые у них покупаю, поэтому всегда сюда возвращаюсь. И сейчас мы узнаем все нюансы. Здравствуйте. Добрый день. Расскажите, на что прежде всего нужно обращать внимание, когда выбираешь очки. Я знаю, что важно, чтобы степень защиты была хорошая. Mm -hmm. И как правильно подобрать именно под форму лица, потому что это всем очень сложно. Добрый, согласна с вами. Во-первых, на что нужно обращать внимание, это защита от ультрафиолета. Она должна быть на 100%, у нас все очки защищены на 100% от ультрафиолета. Также вы выбираете для какого режима для города, либо для пляжа. Для пляжа там очень яркое солнце, нужна третья степень затемнения. А для города можно выбирать светлую линзу, либо полупрозрачную там, цветную. Это будет очень актуально. А как это вообще можно проверить? Потому что, ну вот, все говорят, да, есть солнцезащита, все такое, но по факту ты же никак не можешь проверить, пишется ли это где-то на очках, или это есть какой-то специальный сертификат. Ну, на самом деле, будет очень, конечно, наивно просто доверять продавцам, например, если в переходе покупаешь очки. У нас есть специальные наклеечки, на которых пишется, что есть стопроцентная защита от ультрафиолета, но это, конечно же, не показательно. Ну наклеечки да. можно просто приклеить. Поэтому у нас есть специальный прибор, денситометр, и вы можете принести любые очки и проверить, вот у нас здесь магазинов по сети, поэтому в любой точке Киева можно нас найти, принести, проверить очки, защищают ли они на 100%. Это специальный прибор, инситометр, на котором мы проверяем 100% защиту от ультрафиолета. То есть независимо, какие очки довольно темные, либо, например, имиджевые, либо с полупрозрачной линзой, они все на 100% защищают от ультрафиолета. Ультрафиолетовый луч измеряется в нанометрах, то есть если 400 нанометров, это стопроцентная защита показывается то есть даже вот на самых темных очках с третьей степени затемнения, либо, либо же имиджем, он показывает 400 нанометров, то есть 100% защита от ультрафиолета. На что прежде всего нужно обращать внимание при выборе именно оправы и формы очков, потому что Вроде у меня овальная теплица, но не всегда все идеально. Даже в основном 90% мне кажется, что у меня никакие очки не идут. Во-первых, очки это довольно сложный аксессуар, который трудно подобрать, и которым мы носим всего два месяца в году, и мы не привыкли себя в них видеть. Прежде всего, очки должны сидеть правильно на переносице, подчеркивать линию брови, скулы не касаться к щекам. Формы могут быть абсолютно разные, это зависит все от цветотипа вашего, то есть какие по цвету они вам подходят, и вот правильность посадки определяется. Вот примерите вот эти очки, например. Вот. Вот с точки зрения профессионального подбора, они вас восправлены, то есть они идут по линии брови, по скулам и не касаются к щекам. Также вот эта душка в металлической оправе должна быть на уровне переносицы. Ага. А, вот у вас ну, немного широкая переносица, поэтому я бы рекомендовала вам с регулируемыми носоупорами, где можно вот отрегулировать правильность посадки. Также такая вот линза больше городского варианта, потому что здесь вторая категория затемнения. Она не для яркого солнца, она mm -hmm. просто для повседневного ношения. Также 100% защита от ультрафиолета. Да, они очень комфортно сидят, мне ничего не давят. И ну, потому что мы отрегулировали mm -hmm. правильность посадки. Также они вам по цветотипу подходят. То есть у вас темные волосы, э, такая более бледная кожа, вот именно яркий зимний цветотип холодный. Mm -hmm. Поэтому линза серого оттенка, и она очень гармонично с вами сочетается. А если с пластиковое что-то ну, Вот смотрите. Опять насчет того, что я говорила, насчет переносится. Тут уже получается, видите, небольшой да. зазор. Это неправильная посадка. Они должны плотно прилегать к переносице. А, вот. То есть по брови, по скулам они правильно сидят, но вам будет некомфортно. Да, а, они, будут, да, они будут съезжать. Вот так уже вот неправильно носить. Также здесь вот коричневая оправа не совсем гармонично с вашим цветотипом смотрится. Поэтому я бы рекомендовала более вот холодные оттенки. Uh -huh. Вы можете примерить вот эту модель. Она будет идеальна для пляжа, потому что будет очень яркое солнце. И здесь третья категория затемнения. Идет с поляризацией. Это функциональная линза, которая оттягивает горизонтальные блики от неметаллических поверхностей. То есть для очень яркого солнца вода вот солнечную именно для пляжа, даже когда в городе вот именно яркое солнце, они будут идеальным вариантом. Также по посадке на вас сели правильно. Да, хорошо. Большинство девушек носят очки на голове. Это неправильно, это не головной аксессуар. Во-первых, они вот так вот зацепляются постоянно за волосы. А во-вторых, душки на очках растягиваются и этим самым служат вам намного меньше. И к тому же они быстро пачкаются и жирнеют, потому что волосы это не всегда свежие. Какие сейчас самые актуальные и трендовые модели? Прежде всего, это вот какие-то яркие образы, то есть очки с цветной линзой, с полупрозрачной линзой, безоправные модели, круглые, крупные очки-маски. Это все сейчас на пике популярности, также вот такого плана модели. Также то, что сейчас просто очень актуально, пасмурная погода, рекомендуем цветную линзу, то, что действительно сейчас в тренде держится чтобы немного приукрасить да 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 сразу поднимает настроение и То, что да мы работаем как стилисты концептанты мы подбираем образы то есть такую цветную линзу нужно обязательно подсвечивать можно каким-то вот платком то есть его завязать либо на волосы вот это да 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 либо смотрите на пояс как пояс его можно завязать будет очень ярко смотреться также на сумку это то что сейчас в тренде и очень актуально и очки очень, да, очень интересные. Такая фэшн модель. Очень круто смотрится вот, вместе в образе. Смотрится uh -huh. дополнительно Это кстати модель от нашего идейного вдохновителя Татьяны Дучи. Очень крутая фэшн стильная модель которые идеально дополняют такую пасмурную погоду. Ну что, спасибо большое, очень приятно, и действительно, я думала, что мне очки не идут, а узнала, что практически все модели идут. Мы занимаемся профессиональным подбором и действительно утверждаем и доказываем на деле, что очки идут всем, поэтому приходите в Lucky Лук за очками и профессиональным подбором, потому что Lucky Лук это бренд номер один, который получил украинскую народную премию. Ну что ж, на этом все. Я надеюсь, вы поняли, как правильно подбирать очки. И на самом деле очки идут все. Поэтому не бойтесь, пробуйте, подходите к девочкам, они вам помогут. Я надеюсь, это видео вам понравилось. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал и ждите скоро. Будут новые интересные видео.